Привет всем, это Славик Тихонский. Такая вот прикольная и неприкольная ситуация произошла. Мне был поступлен звонок типа а-ля Приватбанк, но я только что зашел в Приватбанк узнать, были такие звонки, фиксируются. В плане выпрашивали подтверждение, типа защита защита, ну, типа, чтобы не взломали мой лицевой банковский счет. А, ну, ради прикола я пообещал, что я пойду, а, пойду в сам банк, обращусь и выясню эту функцию. Сейчас вы просто послушайте этот телефонный разговор. Я не знаю. А, я разговаривал просто в стадии усталости. Непонятный мне был звонок. А, не судите строго. Но, может, я ошибаюсь в чем-то, но на экране будете видеть номер телефона если вам позвонит этот номер телефона то знаете банк подтвердил мне единственное что это мошенники звонят приват банком представляется надеюсь кому-то будет наука или поставит черный список а в телефоне этот номер телефона всем желаю удачи слушайте это аудиозапись у меня каждый телефонный разговор просто записывается автоматически. Слава Украине! Добрый день. Добрый день, Вячеслав Владимирович. Да. Астробанк приветствует. Меня Анастасия зовут. Скажите, есть возможность уделить несколько минут? Сейчас, секунду. Кто, при... Ага. Кто беспокоит? Приватбанк. Приватбанк. Меня да. зовут Анастасия. Да. Что случилось? Дело в том, что мы заметили, что реквизиты вашей карты размещены на сайте ВККОМ для сбора благотворительных средств. Подскажите, вам известно об этом? Какой сайт? ВККОМ. Ну, ВКонтакте, я имею в виду. Для сбора благотворительных средств. То есть размещены ваши данные, ваши карты. ВКонтакте.ру? Ну да, мои. Мои данные или канала? Ваши карты. То есть данные вашей карты, номер карты вашей. Ну... Да. Uh, пожалуйста, последний цифр вашей карты 8709, верно? Я предупреждаю, телефонный разговор сейчас записывается, чтобы вы знали. Все телефонные mm. мои разговоры записываются. Хорошо. А какой именно, а где вы каком? Личная страница или... Ну, к сожалению, нет такой информации, то есть где именно и когда именно была размещена эта информация. Но по данным ну, службы безопасности нашего банка, такая информация проскочила. То есть вот номер и вашей карты. Вот я хотела бы уточнить, верно ли у вас информация? То есть последняя цифра вашей карты 8709, верно? А, ну да. Смотрите, вы собираете сейчас, ну, то есть собираете показательные средства? А, мы собираем а, для ТО и собираем для канала. Угу. Ну, смотрите, для того, что, смотрите, задача банка защитить клиентов, и вы хотели вас предупредить, что размещать номер своей карты в интернете небезопасно. То есть есть риск потерять деньги. Ну, смотрите, можем защитить вашу карту от мошенников прямо сейчас, и это бесплатная услуга совершенно. То есть карту можно будет выполнять, как и раньше, но для снятия денег вам нужно будет позвонить по номеру 3720, сам сумму, которую вы хотели бы снять и кодовое слово. То есть это дополнительная защита для вашей карты, для того, чтобы мошенники не смогли воспользоваться деньгами, да, благотворительными, которые вы собираете, да, на... То есть для, на, для ваших целей, да, то есть для АТО и... Подождите, так далее. 8709 ага. или что вас смущает? Нет, у меня... Дело не в том, что меня смущает, мы предлагаем вам услугу для дополнительной защиты вашей карты от мошенников. То есть бесплатная услуга. Ага. То есть карту вы сможете пополнять, как и раньше, но для снятия денег вам нужно будет позвонить по номеру 3700 и сообщить сумму, которую вы хотите снять, и кодовое слово. То есть в таком случае вы будете уверены, что то есть мошенники никак не смогут воспользоваться вашей кар картой, я прошу прощения, и снимать деньги сможете только вы. Но, то есть вы для а, защиты. Эта карта какая именно сейчас э, фиксируется? Я просто сейчас все карты вам не перечислил. А, а, последние четыре цифры карты 8709. Ну да, есть такая карта. Вот, то есть мы предлагаем вам эту услугу для защиты от мошенников, бесплатная. То есть для снятия денег вам нужно будет лично позвонить по номеру 3720, сообщить сумму, которую вы хотите снять, и кодовое слово. То есть никто, кроме вас, соответственно, не сможет никогда то есть, снять деньги с вашей карточки. То а есть, это защита. Раз, то есть, это может снять деньги? Ну, к сожалению, есть такие мошенники, да, которые по просто по реквизитам карты, то есть это, ну, к сожалению, такие случаи бывали. Не в нашем банке, я не знаю именно конкретные, да, вот. Хорошо. Но, к сожалению, в принципе такие случаи есть. Хорошо, я ä, понял вашу ситуацию. Давайте ä, я подойду в банк в понедельник и с ними порешаю внутри банка. Я не решаю по телефону uh -huh. такие вопросы. Я сомневаюсь с uh -huh. телефоном, даже разговоре, uh -huh. и телефонный разговор будет записан. И он записан, uh -huh. чтобы вы знали тоже. Да, конечно, мои разговоры тоже записываются. Я из контакт-центра я есть давно со своей банка звоню из Димцовская, поэтому это не проблема. Хорошо, смотрите, то есть вы можете для информации, да, в отделении банка зайти, ближайшее ваше, либо по номеру 3720, это горячая линия, то есть нашего банка. Либо там сможете проконсультироваться, то есть если вы да, вот, хотите лично убедиться и так далее. Спасибо, хорошо. До свидания. Да, до свидания. Хорошо, ходят.